Принято считать, что Уотта был добрым рабовладельцем, поскольку в фильмах не показано, как он оскорблял или плохо обращался с Энакином или его матерью. Скорее всего, Джордж Лукас сознательно исключил подобные сцены из фильма, чтобы тот соответствовал низкому возрастному рейтингу. Однако ряд дополнительных источников раскрывает, как на самом деле Уотта поступал со своими рабами. И такое обращение точно нельзя назвать добрым. В одном из прошлых роликов мы рассказывали о том, что Дарт Вейдер, возможно, возвращался на Татуин с намерением поквитаться с Уотта. И эта тема вызвала множество споров в комментариях. Было ли отношение тайдерианца к Энакину настолько несправедливым, чтобы вызвать у него желание отомстить? Ну что ж, пришло время глубже погрузиться в ранние годы Энакина Скайуокера и понять истинную природу его взаимоотношений с Уотта. Узнать, что он пережил, находясь в рабстве у тайдерианца, и сделать вывод, достаточно ли было у него мотивации, чтобы, будучи уже Вейдером, снова вернуться на Татуин и поставить точку в их сложной истории. Понятно, что мнения на этот счет могут отличаться, но никто не может обвинить Дарта Вейдера в забывчивости. Темный лорд слишком хорошо помнил свое прошлое, и это всегда приносило ему множество страданий. Итак, наша история начинается, когда трехлетний Энакин вместе с мамой и другими рабами прибывает на Татуин на грузовом корабле Гордуллы Хатта. Шми опустила Энакина на землю. Он посмотрел на небо и увидел двойное солнце. Рабство было запрещено на всем пространстве республики, но Татуин входил во внешнее кольцо миров, где ее законы применялись крайне редко. Шми Скайуокер была рабом практически всю свою жизнь, с тех пор, как пираты захватили ее семью во время космического путешествия. С раннего возраста, разлученная с семьей, она много раз переходила от одного хозяина к другому. Еще до того, как стать собственностью Гордуллы, Шми родила сына. Она не могла объяснить зачатие Энакина. У него не было отца, но она приняла его как величайший дар, который когда-либо могла получить. Прошли месяцы после того, как они прибыли на Татуин. Энакин держал свои глаза и уши открытыми, внимательно наблюдая за механиками и техниками, что приходили чинить или заменять загрязненные песком механизмы. Он хотел узнать все о пустынном мире, его обитателях и их технологиях, поскольку верил, что однажды такое знание может помочь ему и его матери стать свободными. Спустя еще несколько месяцев, недалеко от входа в поместье, Энакин помогал дроиду чинить портативный влагоуловитель. В тот день и произошло его знакомство с Уотта, когда крылатый толстый тайдерианец с носом, похожим на хобот, влетел во внутренний двор. Увидев мальчика, он задержался, зависнул в воздухе и стал наблюдать за тем, как Энакин ловко управляется со сложными механизмами. Для его бизнеса ему как раз-таки нужен был кто-то с похожими техническими навыками. Но, будучи очень жадным, Уотта не хотел выкладывать за Энакина кругленькую сумму Гордулле, и вместо этого предложил ей заключить пари на ближайшие гонки, которые в итоге и выиграл. Так, спустя 2 дня у Энакина и Шми был уже новый хозяин. Обзаведясь 2 рабами, он выделил им отдельный сарай в неволящих кварталах, простирающихся вдоль окраин Мос-Эспа. Уотта полагал, что мать и сын должны быть благодарными ему за отдельное жилье, а также за то, что он взял их вместе. И они делали это искренне, поскольку условия здесь были действительно лучше, чем до этого у Гордуллы. Когда Уотта не играл в азартные игры, он занимался одним из самых успешных магазинов запасных частей в Мос-Эспа. Держать у себя рабов он считал абсолютно нормальным и даже не задумывался о том, чтобы отключить имплантированные в них передатчики, детонирующие при любой попытке побега. Время от времени тайдерианец размахивал пультом управления этими передатчиками, то ли демонстрируя свою власть над Энакином и Шми, то ли просто давая понять, что бежать бессмысленно. Дни переходили в недели, месяцы становились годами. Энакин проводил свои редкие свободные часы, изучая все, что мог о технологиях и межзвездных путешествиях. Он с интересом рассматривал чужестранцев, которые проезжали через Мос-Эспа, и знал всех местных торговцев по имени.
Наблюдая за другими механиками и дроидами, Энакин стал знатоком в починке гоночных подов. Ему очень нравилось это занятие, но вместе с тем он никогда не оставлял свои мечты о свободе. И каждую ночь, пребывая в темноте в своей маленькой комнате, он давал себе обещание: «Я не буду рабом вечно». Но на тот момент они с мамой были собственностью Уотта, и тейдерианец не упускал случая напомнить об этом, особенно когда был зол на Энакина. В такие минуты он громко кричал на мальчика, употребляя слово «раб» вместо его имени, что было крайне унизительно. Будучи по своей натуре азартным и очень жадным, Уотта было абсолютно наплевать на то, какой опасности он подвергает Энакина, когда использует его в качестве пилота гоночных подов. Разумеется, аварии были неизбежны, и всякий раз вместе с синяками и ссадинами Энакин получал выговор за повреждение дорогостоящего транспорта. Уотта запросто мог отправить мальчика в одиночку в Дюнное море на спидере, груженном металлическим хламом и другими товарами для обмена с джавами, и при этом он напрочь игнорировал тот факт, что окрестности Мос-Эспа кишат преступниками, а Дюнное море – это территория таскинов, жителей песков, крайне враждебных по отношению к местным поселенцам, поскольку они считали себя законными хозяевами Татуина, а всех других – колонизаторами. Кроме того, в дороге он мог оказаться в эпицентре песчаной бури, которые были здесь обычным явлением. Конечно же, от всего этого у Шми просто разрывалось сердце. Но что она могла поделать? А вот как сам Энакин вспоминал своего бывшего господина в новелизации «Атаки клонов». Уотта обращался с ним много лучше иных хозяев Мос-Эспа. Бил не слишком часто и не слишком сильно. Интересное дело, не слишком часто. Это сколько? Раз в неделю? Раз в месяц? Далее идет новелизация «Мести ситхов», где воспоминания Энакина погружают нас в более мрачное событие его прошлого, как видно из этого отрывка. С физической болью он справлялся даже без своих джедайских ментальных навыков. Он всегда был крепким и выносливым. В 4 года он мог выдержать любые побои от Уотта и даже не пикнуть. Вот что на самом деле позволял себе тейдерианец по отношению к Энакину. Конечно, некоторые скажут, эти романы не канон, но все они были каноном, когда «Звездные войны» принадлежали Джорджу Лукасу. Таким образом, Уотта оказался не таким добрым хозяином, как многие могли бы подумать. Не говоря уже о том, что владеть рабами, считая их своей собственностью, это само по себе зло. Иногда кажется, что тейдерианец все же испытывал некоторую привязанность к Энакину. Возможно, это было связано исключительно с его ценностью как раба. В «Атаке клонов» мы видим, что он рад видеть повзрослевшего Энакина, но его чувства могли быть неискренними, ведь теперь Скайуокер был джедаем, а не послушным рабом. Подводя итог, можно сказать, что Уотта никогда не отличался высокими моральными качествами, хотя как рабовладелец он определенно мог быть намного хуже. К примеру, после того, как Энакин ушел с Квай-Гоном, Уотта проявил некое благородство, тайно деактивировав передатчик Шми на случай, если она, тоскуя по сыну, решит сбежать. Но все же, после всего, что произошло между Уотта и Энакином, тейдерианец едва ли мог рассчитывать на милосердие со стороны Темного Лорда, если тот когда-нибудь появится в его магазине. Тем не менее, на данный момент ни в старом, ни в новом канонах нет официальной информации, подтверждающей то, что Вейдер расправился с Уотта, только намеки. Но если бы такая встреча действительно состоялась и Темный Лорд оказался в лавке тейдерианца, их разговор мог бы звучать так. «Давно не виделись, Уотта. Ты меня не узнал? Хотя, учитывая, кем я стал, это неудивительно. Я уже не тот мальчишка, который был твоим рабом. Энни? Я твой последний клиент, Уотта. Сегодня твоя лавка закрывается. Навсегда». Понравилась история? Тогда ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал
и напишите свой комментарий. Именно по вашей активности под видео мы поймем, что такие ролики вам интересны. Спасибо за просмотр и до новых встреч в следующих видео.